Здравствуйте, я Соловьев Валера. Сказка «Красная шапочка». А вы знаете, что мне здесь понравилось? Здесь мне понравилось, что здесь есть подсказки. Матушка сварила пельмени для бабушки. Потом немножко сварила варенье. Тем временем Красная Шапочка отправилась в лес. Ей сказал волк ласково: «Куда ты идешь, Красная Шапочка?» Ей Красная Шапочка отвечает: «Я иду к бабушке, гостинчики несу». Волк отвечает: «Ты пока иди, а у меня есть еще много дел». Красная Шапочка стала букет собирать для бабушки, а волк тем временем побежал по тропинке к дому бабушки. Она там собирает цветочки, песенки поет, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А волк тем временем постучался в дверь к бабушке. Бабушка сказала: «Кто там?» Волк сказал: это я, твоя внучка Красная Шапочка». Бабушка сказала: «Входи, дверь не заперта». Волк: забыл, там волк такой был страшный, что уж забыл. Ну ладно, пойдем дальше. Тем временем волк выгнал бабушку из дома, а сам надел послюнявчик, потом одел ее платье и улегся в кровать. Красная Шапочка тем временем подошла, испугалась, думает, что же за бабушка такая. Она подошла к кровати, сделала шаг один. Она сказала: «Бабушка, а почему у тебя такие большие глаза?» «А это что, потому что тебя лучше видеть». А тем временем волк пытался ее съесть, но Красная Шапочка еще сделала шаг к кровати. «Бабушка, а почему у тебя такие большие нос?» А это чтоб тебя нюхать». «Бабушка, а почему у тебя такие большие глаза?» А это потому что, чтоб тебя видеть лучше. Волк, как? Он сказал бабушке, он сказал Красной Шапочке: «Покажи-ка, что у тебя в корзинке». Красная Шапочка положила корзинку на кровать и стала выкладывать вещи. Малину, то есть варенье, цветочки, батон. Тем временем волк набросился на Красную Шапочку. Не тут-то было, распахнулись двери, и в дом зашел дровосек. Он выгнал из дома волка. Волк побежал в лес, а он за ним в погоню. Потом они все вместе стали пить чай. Красная Шапочка, дровосек и бабушка. А как так? А почему волк же хотел съесть Красную Шапочку? В той сказке он съедает, а в этой сказке не получается. Конец.